Здесь на бульваре Жуанецкого 70 соток отдали, буквально на прошлой сессии отдали члену комиссии по коммунальной собственности. Кого-то из вас спросили, кому это нужно отдавать? Никого. Спросили кого-то из вас, что делать с этими 70 сотками? Тоже не спросили, просто отдали. Чуть дальше на Софиевской строят заправку. Заправку отдали фирме, которая называется Кипр Инвест. Кипр это традиционная офшорная зона, через которую украинские олигархи проводят свои операции. Это все произошло на прошлой сессии. Вечи никто не спрашивал. Я уверен, что если бы Вече спросили, то было бы совсем другое мнение о том, что должно быть на Жванецкого, что должно быть на Софийской. Нам пора вернуть власть себе. Нам пора вернуть власть, чтобы если где-то что-то строится в городе, если застраивается историческая часть, как это делается здесь, если строятся какие-то высокие здания на побережье, нас должны спросить. Но для того, чтобы нас спросили, они должны почувствовать, что здесь есть вечер. Они должны почувствовать, что здесь есть люди с сильной социальной позицией, с общественной позицией, которые не дадут их обмануть. Вопрос прокурора – это один из таких же вопросов. Город повяз в коррупции, кто будет ее ловить, решать должны здесь. Не там, не там, а вот здесь. Да, этого сейчас не происходит. Нам пора вернуть власть над этим городом себе. Это прекрасный город. Он мог бы быть действительно жемчужиной. Посмотрите на фасады этих домов. Это самая главная площадь нашего города. Вы посмотрите на этот фасад, он обшарпан. Я уверен, что если провести расследование, мы найдем, что деньги на него были выделены, но он так и не был починен. У нас таких, у нас таких улиц очень много в городе. А у меня родители пенсионеры, у меня сестра-мать-одиночка а моя мама сейчас ложится в больницу на операцию. Я знаю, как не работают больницы. Я знаю, что у нас нет социального обеспечения для родителей-одиночек. Я знаю, что такое поступить в школу, потому что у меня племянница ходит в школу или в детский сад. Везде нужно платить взятки. Это сейчас те основные вопросы, которые нам, как вечи, нужно решить. Это вопрос не Боровика, это вопрос не Саакашвили. Мы приехали, нас можно ругать за многие вещи. Нас ругают за то, что мы, как декабристы, не были связаны с народом. Возможно, признаем, ошибка. Но а мы были, когда мы приехали сюда изначально, мы были честными и мы остались честными. Мы были бедными и мы уедем отсюда бедными, если нас через неделю прогонят. Но вы знаете теперь, кто после нас придет. После нас придет стоянов и еще один стоянов и другой стоянов. И они будут друг с другом договариваться. Останемся мы здесь или нет? Сможем ли мы сделать то, что мы хотим? Сегодня зависит от вечера. Это зависит от вас. Если вы хотите, вы сможете нас защитить. Нас буквально несколько человек, которые пытаются поменять этот город на таможне, пытаются его поменять в областном совете, пытаются его поменять на улице. Мы живем с вами, мы ходим среди вас, я не пользуюсь никакой государственной машиной, я хожу пешком, а я лечусь в тех же больницах, что вы, я знаю все наши проблемы. Теперь, что с этим всем делать? Если придет 10 человек под прокуратуру, они покажут, что 10 человек с чем-то не согласны. Если придет 50 человек, то они покажут, что несколько э, десятков человек в городе с чем-то не согласны. Если под дюк придет несколько тысяч человек, то тогда все будут знать, что Вечи берет власть в свои руки. Тогда все будут знать, что одесситам не все равно, потому что одесситам должно быть не все равно. Это наши улицы, это наши дворы, это э, на нашей земле строят заправки компании из Кипра. Это то, что я хотел вам сказать. Я хочу поблагодарить вас за поддержку, которую вы оказывали нам на протяжении всего этого времени. Наши отношения были не всегда самыми лучшими. Я признаю, что э, когда мы, когда я приехал сюда меньше года назад, я не знал всего того, что здесь происходит. У меня не было друзей среди одесситов, у меня не было понимания того, что происходит в Горсовете. Сейчас год, год спустя возьмите мое слово: нас грабят, нас грабят каждый день, нас грабят на каждой сессии, нас нас грабят между сессиями а к этому прикладывают руку также из Киева, когда они ставят прокурора, который будет надзирать над тем, как здесь нас грабят. Нам нужно взять власть в свои руки. И я сегодня смотрю на Вече и говорю, ваше будущее, наше будущее, ваше, будущее ваших детей и наших детей, оно сейчас в наших руках. И либо мы это сделаем, либо мы отправимся на несколько лет назад, когда это все делилось без нас. Спасибо большое.